Головний партнер показу Всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проекту Зроби собі шоу торгівельна марка Ятри. Привет всем, меня зовут Артур. Желаю всем удачи. И себе тоже. Потому что хочу стать телеведущим. Или ведущим. Хочу быть известным. Все. Здравствуйте всем, меня зовут Артур. Я живу в Знаменке, но сейчас уже в Кировограде. Жил в Знаменке, сейчас живу в Кировограде. Ой, я один в семье, я же Не волнуйтесь. И… Что еще хотел сказать? Почему вы хотите делать свое шоу на телевидении? Потому что я могу делать это шоу, я смешной. И хочу, хочу стать в Кировограде более или менее известным, если это получится. Так вы работали по специальности после окончания? Да, в Америке. В Америке? Да. Ну, тогда надо уже привыкнуть не переживать совершенно. Там на камеру не снимали. Я работал сначала на стройке, а потом в ресторане. Париж. Привет, Юра. Хорошо, спасибо. <свят> давайте, давайте перейдем в программе. А я готовый. Войдите в образ и поехали. Я готовый. Я можно я... начинать? Да. Я хочу вам <свят> прочитать просто переживаю, прозу своего любимого фильма "За двумя зайцами". Спасибо. Когда человек не такой, как вообще. Я к тому один такой, а другой такой. И оттуда своим умом глянет вниз, то ему люди вот, вот эти нищоные покажутся такими махонькими махонькими. Все равно как мыши, пардон, крысы. А тот, который он, он где-то там он нищоный, но разница. Артур, скажите, голубчик, почему вы не выучили это все? Почему вы с бумажкой? Кусочек текста довольно маленький, да. и как мы знаем, вы приехали еще в среду сюда, да? да. То есть да. вы не обратили внимания на то, что в рекламе сказано пятница, и приехали в среду. Ага. То есть после этого даже было время это все выучить. Что такое? Честное слово, я сегодня думал побыть в жюри, посмотреть. Ну, когда уже сказали, что попробуй, здесь никто не кусается. Я. Вы хотели сесть вместе с нами? Не, ну там в сторонке он хотя бы посмотреть, как оно происходит, то все. Я просто кастинги эти видел только по телевизору. В них участие никогда не брал. Я могу и станцевать. Так, старик, станцевать будет прикольно. А музыку есть. Нижний брейк? Брейк с микрофоном, если я его сниму. Ну ладно, я могу. Если можете танцевать, танцуйте, мы с удовольствием посмотрим. Так как. Что девочки не хватает мне почему-то жаль что вы немножечко так как бы ну, халатно отнесся до надо небрежно не Может, ну, быть, у меня в душе не халатность шутка, Меня зовут Яценко Татьяна. А чем сегодня будете удивлять наших жюри, Что подготовить? Удивлять буду с собой подготовила стихотворение. Я женщина и значит я актриса. Во мне сто лиц и тысяча ролей. Я женщина и значит я царица, возлюбленная всех земных царей. Я женщина и значит я рабыня, познавшая соленый вкус обид. Я женщина и значит я пустыня, которая тебя из пепелит. Я женщина, и все дороги в мире ведут ко мне, а не в какой-то Рим. Я женщина, я избранная Богом, хотя уже наказанная им. Все. У вас ну, нет настроения? Или вы, вы шли к нам на кастинг, и что-то вас Нет, я просто первая, разочнила. и я волнуюсь. Здравствуй, Кировоград. Сегодня вечером мы посетили главную площадь нашего города, и здесь мы увидели очень Замечательное явление. Здесь лежит звезда Ачьяна. Это звезда нашего кировоградского спортсмена, которого зовут Игорь Бондар. А в чем его заслуги? А заслуги его в том, что в прошлом году он стал он стал совершенно верно чемпионом мира по кикбоксингу. А сейчас мимо вас проходит мэр города. Здравствуйте. <соцентричным> Татьяна, скажите, пожалуйста, если бы мы вас взяли, но с условием, что вам необходимо покраситься в белый цвет, стать блондинкой, вы пошли бы на это? Mm, думаю, да, но я не думаю, что я вам, блондинкой понравлюсь. Ну, все-таки с первого раза невозможно хорошо так и ярко выступить, потому что чуть-чуть все-таки волнение есть, чуть сбивалась где-то там. Ну, я думаю, что если они захотят меня еще раз увидеть, то я что-нибудь новенькое им преподнесу. Мене звати Тушевський Юрій, і я закінчив філологічний факультет педагогічного інституту нашого імені Володимира Венеченка. Зараз працюю в школі вчителем української мови та літератури. Юра, Павла Глазового, пожалуйста, не треба. Умоляю. Без питань, без питань. байку свою, Ну, Значить, свою байку. Вона називається «Доярка і Хрущов. Секс СССР не посещал. Твердил нам всем Хрущев неоднократно. Но как-то раз до яркою попал на синовал, он все-таки забрал свои слова обратно. Мораль. Для секса нету никакой запары, пока в стране есть синовалы. Ну такая малесенькая, невеличка. Не смешна, может быть, десь, может быть, десь смешна. Зараз я настроюсь, вид в образ. Ты мой бедный, Зів'яли квіти, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. Як можна, щоб я сама жила тепер, коли я знаю інше життя? О, як я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого болем і тугою жалем. Щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись. Як дитяче ридання. І я побачила тебе. Все, все, Дякую. Юра, а чому ти вибрав женський собствен? Справа в тому, що ну, жінки вони більше передають свої почуття в, в творах. А, ну, взагалі-то я. Ну, в мене є мрія стати телеведучим. А, його погляд а, роздягає жінок. Його погляд заставляє всіх залишити курити і пити. Дивіться на каналі Кіровоград. Погляд о, що мені так для... <голов <'я> В голову прийшло. Так, всем привет, всем привет, это телемагазин, и мы сегодня будем продавать вот этот мобильный телефон. А этот мобильный телефон настолько уникальный, что просто вообще можно расчесываться ним, дивиться в зеркало, под мышками бриться, бриться тут можно, духаться ним вот так вот можно. Покупаем руб штучка 2, 2 килограмма, килограмм. он полезен для здоровья, потому что он облучает радий. у вас не будет опухоли, Пракова, извините, пожалуйста. Спасибо. Спасибо. Юра, Спасибо. скажи, пожалуйста, ты со внешностью своей готов что-то делать? Надо состричься? Нет. Надо а что делать это? чуточку серьезнее? Да, без проблем. Юра, с тобой все ясно очень давно. Понимаешь? Давно с тобой Спасибо. Ну, мне, например, вот ребята сейчас тебя поспрашивают. я бы, например, очень хотел, чтобы ты у нас работал, тем более, что у тебя с украинским языком все хорошо, и ты помнишь прекрасно, почему вы завалили кассинг в прошлый раз. Потому что вы пришли с дня рождения просто тупо. И на дне рождения не смогли удержаться от... Зі мною в студії працює Світлана, не знаю, прізвища. Тим не, менее, Тем не я менше, наголошую зі мною на я наголошую на необхідності. Тим на 7-го годину ранку, і це передача, е, телепередача «Доброго не ранку, Казахстан». Вам убрати на переносице брови, привести вам голову в порядок, я думаю, ви б ввели нормально новостний блок, тому що, ну, Би було б Один із членів журі вже неодноразово так докреслив, що ви вже бачились з вашою командою, або що не, вже був якийсь кастинг, <ривіт> де ми <ви> зустрічалися. Розкажи <ривіт> про це. А, значить, був кастинг на телепередачу ранкова кава, і ось ми з моїм товаришем Дмитром прийшли туди на кастинг. Ми не пройшли. Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу торгівельна марка Ятрий.